Иду к нашему болотцу. Ой, горячая. Ханами. Вот такой вот у меня будет вкусный обедик из клубнички и банана. Она помельче, но она потемнее. И на вкус еще не пробовала. Не знаю, может быть вкусная. Немножко горьковатая. Во дворе сорвала немножко сирени. Очень люблю именно фиолетовую сирень. Кстати, бананы я люблю в недозрелом виде. Аромат клубники такой. Клубника пока не местная, привозная. Не знаю, откуда ее привозят, но она вкусная. Не водянистая, не пластмассовая прям. Приплыли мы на остров Тайвань или Тайвань. У нас 30 градусов жары. Сейчас тут отдыхаем, народу мало. Расстелили палатку. Вон там. А это тент, кусок палатки не видно. Где палатка? А, вон она палатка. Из-под тента. Я в купальнике с Алиэкспресса слитный. Baywatch. Немножко его ушила здесь. Он был вот так низко, я его сделала повыше. Пришлось здесь сделать ткань для... Делаем костер пионерский. Большой. Складываем пионерский костер. Как будто огонь. Невероятный храп. Жуть. Кошмарная. Я хочу в Осло на рок-фестиваль. Я на Гоа Транс в Гоа. Скрипит так все. Зрелище. Вау. Амазон подходит.
Я же говорю. Ты встань ближе к костру, тебя не видно. Но счастье было недолгим. Хе-хе-хе. Контровый свет такой клевый.